Всем добрый день. Я хочу поделиться с вами своей историей. Недавно прошла курс по кинезитерапии и реабилитации дыхательной системы, разработанной пульмонологом, кинезитерапевтом Татьяной Анатольевной Богдановой, и осталась очень довольна. Более 7 лет страдаю бронхолегочным заболеванием. Лечилась у многих пульмонологов, но впервые за это время поняла, что лечение бронхолегочных заболеваний – это не только вовремя принятые лекарства, но очень важно правильное дыхание, подавление кашля и ежедневное введение мокроты. Мне очень понравились слова Татьяны Анатольевны, что легкие нужно чистить каждый день, утром и вечером, как мы чистим зубы. Знания, которыми Татьяна Анатольевна делилась с нами, очень важны для улучшения качества жизни. Она научила, как освобождаться от залежей мокроты в легких, как восстановить вентиляцию легких, повышать сатурацию и уменьшать гипоксию. За 2 месяца обучения я получила знания о том, еще как действовать при обострении. Помимо обучения, Татьяна Анатольевна ежедневно отслеживает состояние больного, дает конкретные рекомендации и подбирает индивидуальный алгоритм действий в течение дня. За все эти годы я смогла наконец-то дышать полной грудью и не задыхаться при длительной ходьбе. Хочу выразить свою сердечную благодарность Татьяне Анатольевне за все. Огромное спасибо за такой интересный и полезный курс. Огромное спасибо за высокий профессионализм и за простое человеческое внимание. Хочу выразить еще благодарность Анне, нашему куратору. И рекомендую всем, кому это необходимо, пройти этот курс.